Як вже на початку нашої ранкової програми я обіцяла, що до мене в студію завітає дуже цікавий гість. Отже, це гостя, це Людмила Андрущук, начальник авіаційно метеорологічної станції цивільна Миколаїв. До речі, що сюжет наш був про День метеорології, і я вас вітаю, Людмила, Дякую. з вашим професійним днем. Розкажіть нам, будь ласка, як святкують? Метеорологи – свой профессиональный день. Ну, сегодня погода красивая, значит, отмечаем мы его хорошо. хорошо. Вообще-то, конечно, судя по вашему сюжету, я поняла, что вы много знаете про нас и то, что я готовила, да, ну, будет немножко, может, повторяться. Да. официально первая метеорологическая международная организация была образована в 1873 году, а потом. 23 марта 1950 года уже в рамках Объединенной Организации Объединенных Наций была создана ВМО, наша вот ВМО, Всемирная метеорологическая организация. И с 1961 года э, инициатором выступила ВМО 23 марта определить как Всемирный метеорологический день, то есть наш профессиональный праздник э, метеоролога всей планеты. Вот... Э, и с 1961 -го года мы уже отмечаем этот праздник. Ну, мы отмечаем, конечно, его по-своему. Это, Таким и торжественное, образом. Да, это и торжественное собрание у нас, где мы ну, награждаем и отмечаем лучших работников службы. А также мы вспоминаем наших ну, ветеранов нашей службы, которые вот были у истоков. Ну, конечно, уже самых-самых истоков нет, уже немножко позже которые на пенсии или 20, уже 15, вот столько. да, Мы их стараемся пригласить на наше собрание, на наши праздники. Иногда открытыми поздравляем, иногда с помощью эфиров, если получается... А, пани Людмила, скажите, пожалуйста, в чем особливость вашей прать? Ну, если совсем про особенности, ну, я уже слышала, да, и вы тоже слышали, что вот метеорологи каждые три часа э, дают погоду. Но хочу уточниться, что мы, авиационные метеорологи, мы каждые полчаса на площадку ходим и смотрим за погодой. Каждые три Каждые полчаса, да. Это безопасность полета, это авиация, тут немножечко у нас другие требования по работе. Вот, потом... Ну, у нас очень самоотверженные люди. Действительно, дождь, ветер, гавалет иногда так скользко, а надо идти, надо наблюдать, измерить температуру. Ну у нас единственное, что мы авиация, я уже сказала, да. Это приоритетное направление, оно было всегда. У нас очень много приборов и сейчас автоматизированных. Ветер, видимость, да. Какие особые приборы вы используете у своей работе? Ну вот нам вы видели на картинке ветер. Это у нас датчики ветра марки, у нас приборы видимости, ВВ называется измеритель видимости. Мы не бегаем, не смотрим туман там или, до, или дымка. Он автоматически показывает каждые 15 секунд изменение видимости, ну, как происходит вот, текущая погода очень ну, в эту минуту, в эту же секунду. Дальше мы давление у нас тоже измеряется автоматически, самоизменение изменения показывает. И высота облачности у нас тоже измеряется. Единственное, что мы не успели датчики температуры купить, приобрести. И мы за температурой каждые полчаса выходим на площадку. Пани Людмила, скажите, пожалуйста, как вы растянуете вашу работу? Она цикава? Очень интересная, сложная, но интересная. Как мы шутим про себя, мы ненормальные люди. Вот в такую погоду иногда хочется дома посидеть. Да, нам надо на работу. А, ну, вот, э, до речи, э, шутим, да? А, а шутим. какие у вас есть э, э, профессии такие? Так. Ну, э, знакомые мои очень любят меня поддергивать. Они говорят, э, синоптик ошибается один раз, но каждый день. Они очень, да, напоминают мне это постоянно. Да, это тоже. И еще одна такая шутка наша авиационная есть. Если хотите... Если хотите приехать быстро, летите самолетом. А если хотите вовремя, лучше поездом. Есть такие. Пани Людмила, скажите, пожалуйста, а с чем связан выбор вашей профессии? Ну, у меня не очень интересная история, почему я стала синоптиком. Я закончила школу, и зима поехали на экскурсию в Минск. Мы приехали в Минск, три дня экскурсии, там снег, ну, как бы снег погодишь, погода не мешает экскурсии посмотреть исторические места города. Вылетаем обратно на Николаев, а нам говорят, помните условия Николаева, рейс откладывается. И когда я три дня проночевала в Минском аэропорту, мне очень стало интересно, ну, что же такие условия, которые вот ну, так жестоко со мной повелись. Хочу сказать, что я была такая же жестокая. Не один раз люди сидели на запасной. Да, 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 да. да. Когда туманы были. Сильные снегопады. Вот мне прогноз. И экипажи звонят, просят, ну когда будет погода? Сегодня погоды не будет. Ну, Панелья уже... Дмитриевна, скажи, пожалуйста, а чи часто друзья интересуются погодой с 1 августа? О, очень часто. Вот сегодня с утра мне уже позвонили. Ну, поздравить с праздником. И пожелать мне, чтобы мои прогнозы, не мешали их работе, ну, были в радость для них. Да, конечно, больше вот там по телевизору мы слушали один прогноз, а что скажет наша метью? Ну, и так вот обращаюсь. Скажите, пожалуйста, а как домашние ваши относятся до вашей профессии? Чи цикавляют они погоды, или нет? Да, очень. И, ну, во-первых, то, что они привыкли, что мама говорит правду, ну, то есть мама сладится надо, значит, надо одеваться, даже если утром солнышко. И зонтик тоже. Ну, мама же говорит, надо брать зонтик. Надо брать зонтик. Ну, верят. Так, Скажите, пожалуйста, а... а, а чи есть дружба у синоптики? Например, на работе. Дружба, да. Это у нас не совсем просто как бы дружба, а еще и взаимопомощь. У нас процесс постоянный. Наблюдение у нас, оно как бы сменяется один за одним. Человек уходит, он не уйдет с работы, пока другой не придет. У нас непрерывный процесс ни в наблюдениях, ни в прогнозах. И получается, что если я что-то оставила, упустила, не доделала, то синоптик, который пришел вместо меня, она тоже же штормовой напишет, исправит прогноз. Ну, то есть, вот такая вот дружба профессиональная. А, пани Людмила, скажите, а какие еще профессии задействованы в метеорологии? Ну, это помимо вот э, техник наблюдатель, который наблюдает, синоптик-прогнозист, который составляет прогнозы. Но мы еще не можем обойтись без э, прибористов, которые нашу аппаратуру поддерживают в нужном состоянии. И есть еще у нас еще одна служба, это радиоаппаратная прием передачи информации, которая вот, наша информация должна вовремя, срочно до, ну, дойти до потребителя. Авиация к авиации. народное хозяйство для народного хозяйства. Тут а яким обе... чином здесь Ну сейчас все автоматизированные компьютеры стоят, программы, программы, программы. Нажимаем окон, кошечка набираем погоду, отправить и она уходит туда, куда ей надо. скажіть, скажи, пожалуйста, а какой вид риска жизни занимает ваша профессия? Ну так... Сколько лет вы уже работаете да. синоптиком? Ну, 26 уже полных, да, синоптик. Нет, синоптиком я, конечно, 21, потому что я уже 5 лет вот начальником. Это немножечко другая уже, не синоптическая работа. Контроль это... Ну, не так интересно, как сама работа синоптика. А чи когда-нибудь вы хотели сменить свою профессию? Нет. Да. Нет, а я себя в другой просто не вижу профессии. Мне нравится, мне нравится моя работа. Скажите, пожалуйста, а в чем заключ... а, как вы готовите новые кадры? Ну, да, это очень больной вопрос, потому что у нас требования к сотрудникам очень высокие. Синоптики это высшее образование. Яке? Наше, это, ну, сейчас на Украине это Одесский экологический университет, это специальное наше образование. А техники, техники наблюдателей, это лучше всего, конечно, Херсонский техникум, это тоже специальное, но иногда мы берем и с институтским образованием, с высшим образованием, просто несколько месяцев переучиваем на техника наблюдателя, ну, форму облачности, температура, это же, ну, как бы есть понятие у людей, но не такое конкретное, вот что это за облако. А ведь мне нужно, чтобы техник-метеоролог определил конкретно, что за форма облачности и какие осадки я из него потом буду ждать. Поэтому требования у нас высокие. И мы от трех до шести месяцев потом готовим уже как бы специалиста, ну, в своего, переучиваем под А чё, хочешь, идут до вас на работу, противоты? Э, ну, как когда, скажем так. Когда сейчас вот тяжело в стране, да, зарплаты не очень большие, нам добираться в аэропорт не очень удобно, совсем неудобно, даже если честно. И авиация сейчас не летает, сейчас меньше людей. А когда аэропорт работал, было интересно, романтика, наверное, в глазах у людей светилась, то были и молодые, приходили очень много. Но вы расцениваете свою работу как романтичную? Вообще-то да, да, конечно скажите, пожалуйста, вот мы заделали такую форму облачности, mm -hmm. И какие вы набываете э, хмар... хмарки, облачность. Ну, у нас есть вот для нас, для себя мы решаем. Облака хорошей погоды, знаете, кучевочка такая белая, такие как Парашютики по небу, да, спокойные. Раскрыты нам э, э, парочку секретов, как, как нашим телезрителям об... а, а, определяться, по небу. Да. Да. Это облака хорошей погоды. Вот если такие, вы видите, плоские такие блюдца по небу проплывают тихонечко и уходят. Это хорошо. Ни грозы, ни дождя, ничего сегодня не будет. Если небо синеет, а то еще и так, знаете, подсвечивать такой очень разноцветными, такими злыми, темными, грустными тонами. Это будет снег или дождь, ну, в зависимости, лето или зима. Если вот вы видите на небе иногда как перышки такие, да, это идет уже какой-то фронт. Мы ждем смену погоды. Не сегодня, а завтра, но ну, мы ее ждем. А вот сегодня, если вы обратили внимание, половина неба была уже голубая, а на некоторые, на, на наши, над нами еще были как остатки такой, она плотненькая, но уже не такая страшная. Это фронт уже уходит, то есть ну, идет ясная хорошая погода. Скажите, пожалуйста, а как народный календарь и профессийный поведается? Угу. Вы знаете, я думала над этим вопросом, не вот специально к этому, к этой передаче, а вообще. Вот я же говорила, да, международная организация с 1873. Это же неспроста. Вот чтобы собрать все данные, как бы воедино и ну, оперировать этими данными, и была создана международная организация, а она основывалась на том на народных поверьях в каждом регионе. Это же не значит, что если вот в Николаеве вот ведь не, хотя в принципе большинство, знаете, красное солнце на закате к ветру или к морозу, оно таки есть. Это есть такие поверья, и если кто их знает, это только ну, подталкивает, что надо ждать что-то плохое завтра. А скажите, бывало такое, что вы сказали друзьям, погоду такую, а она было, не была совсем Было, дожди, было, была, было. было, было. И, конечно, чувствую себя тогда очень неловко, потому что большинство, если спрашивают, хотят ну, или на дачу уехать, или отдыхать, на пикник, как говорят, да. А я сказала, не будет дождя, они попали, говорят, тогда тоже любят сказать мне, мы твои безыстотные опыты вычерпывали ведром. Что бывает и такое. Ну, не вірять мені, потім ще спрашують. Ну. Скажіть, будь ласка, а курйозні якісь ситуації були у вас на роботі? Чи це ну, все ж таки серйозно? Це серйозно, таких курйозів у нас немає. Ну, а можливо, ви б щось хотіли змінити в своїй професії? Ну, я тут не задумувалась, не знаю. Мы ведь работаем с авиацией, если меняется авиация и ее требования, то меняемся и мы. А что-то изменить? Ну, нет, я, я не задумывалась об этом, не пожалуйста, а вы были в Литаку? Да, не один раз была. Разных. Вы э, працювали сами в Литаку? Нет, в, э, я была один раз разведкой погоды, летала был туман рейс был в Николаев, в мариуполь туман был очень сильный экипаж сидел у нас очень долго ну и люди конечно мучились а есть такое понятие как с разведкой погоды тогда можно при плохих условиях и лететь когда синоптик на борту вот она и как бы на борту и составляет прогноз раньше это было вот мои наставники которые ушли уже на пенсию они летали на маленьких нам два с разведкой погоды это было принято. Я уже прогнозы не писала. А какие вы в тот в момент? Ну, мне нравится лететь. Ну, просто я, вообще-то, очень любопытная. И, конечно, я извиняюсь перед пассажирами рейса, который, с которым я летела, потому что в, в самолете есть такой прибор, называется горизонт. Вот он ровненькая, такая полосочка. То есть самолет идет правильно. А Я говорю, такой же всегда правильно идет. Ну и второй, ну, где, второй пилот взял и нажал ну крен небольшой. И, конечно, людям стало плохо. Всё, но зато я увидела, как работает горизонт. Он не всегда ровненько, не всегда нет. Скажите, пожалуйста, а у вас есть диты? дочь. И какую бы профессию ей побажали? Ну, скажу сразу, она уже взрослая у меня, она уже э, заканчивает у меня наш Николаевский Сухомлинского институт, или университет сейчас называется. Не будем она... рекламу давать. Не-не-не, но она сказала, мам, мне твоя работа не нравится. Когда она была маленькая, да, пришла ко мне на работу и спрашивает, ты была у мамы на работе? Да, а что мама делает? Карта играет. Не у мене карти синоптіки. Ну для неї це були не... Ну карти і карти. Мама в карти граються. Поэтому... Пані Людмила, а дуже багато на телебаченні є телеведучі, які ведуть погоди. Угу. Це якось це якось рівносильно до синоптиків і до ведучих погоди. Может быть, вы понимаете, человек потихонечку нашими терминами, она начинает рассказывать нашими словами. Ведь она знает, что такое безыстотный, да, без существенных осадков. Переменная облачность или облачность с прояснением. Ну, конечно, не совсем-совсем, но она что-то про нас уже знает. Скажите, пожалуйста, а вы хотели бы быть телеведущей погоды? Ну, может быть, в молодости и хотела. Скажите, пожалуйста... А... Я никого не обидела. Нет, нет. Скажите, пожалуйста, вы, ж, мабуть, пришли до нас с какими-то в цей день. Да, я бы хотела поздравить наших, ну, во-первых, как положено людей, которые сейчас на смене, которые сейчас делают погоду труда. Да, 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 да. Они, те, которые ушли уже со смены, спасибо им за прекрасную погоду, что они сегодня постарались сделать. И тех, которые ветераны нашей службы, хочу поздравить. Сказать им спасибо большое за работу, за любовь к нашей профессии, за то, что они научили нас любить свою профессию, нашу профессию. Пожелать им здоровья, конечно, обязательно, крепкого здоровья, оптимизма. Они у нас так очень большие оптимисты. Ну, пусть еще оптимизм будет, удача будет. И, а нашим синоптикам и техникам хорошей погоды. А, Пани Людмила, а че зависит погода от настрою, або навпаки? Я думаю, да, зависит. То будет хороший настрой, буде будет хорошая, погода. Если будет хорошая погода, будет хороший настрой. Да, я думаю, что так и будет, пусть он так и будет. Скажите, пожалуйста, у вас добрый настрой? Сегодня очень хороший. Скажите, а еще, например, Щоб ви побажали нашим городянам, якщо б, наприклад, сьогоднішній прогноз різко змінився. А поживати треба що? Зонтики з собою взяти і Или улыбку лучше все. Я не знаю, взяти. що ви хотіти. От улипку, тогда і погода буде хороша. Я дякую вам за розмову. Я вважаю, що робота синоптиків дуже цікава. І я думаю, що навіть вона романтична і в деяких моментах вона, мабуть, така цікава, що вона перекреслює всі неточності погоди, усі хмарні дощові негоди. Я теж вас вітаю з цим святом, з вашим професійним святом. Я бажаю вам усього найкращого, точних прогнозів. Дякую, Дякую. вам за розмову!